племени Акха, живущие на севере Лаоса и Мьянмы, а также в Таиланде, для борьбы со злыми духами прибивают к воротам деревянные модели автомата Калашникова. В этих местах верят, что через такие ворота не пройдет никакая нечистая сила. За полчаса до начала географического диктанта организаторы дают возможность участникам акции немного освежить свои знания в сфере географии и совершить небольшое путешествие вокруг света. Короткие вопросы и быстрые ответы. Некоторые из них могут встретиться и на самом диктанте, поэтому собравшиеся внимательно смотрят видеоподсказки от Дмитрия Пескова и других известных личностей, которые в этом году стали лицом географического диктанта. Госуниверситет в 5-й раз проводит географический диктант и является центральной площадкой для проведения этого диктанта. Заявлено более 100 участников. Эта акция практически доступна для всех. Это открытая площадка, куда могут прийти от мала до велика, независимо от рода занятости, от профессии. Поэтому от школьников до пенсионеров любой желающий может принять. Сегодня в зале заместитель председателя правительства Ингушетии Марьям Амриева, депутаты Народного собрания республики, члены Ингушского географического общества и, конечно же, студенты. Многие из них диктант пишут впервые. Сегодня мы тоже решили принять участие в географическом диктанте, потому что здесь участвуют все участники из всех регионов России, в том числе и более 100 стран, такие как Аргентина, Греция, Украина, Китай. В принципе, диктант объединяет всех, кто интересуется экологией, историей, географией и культурой России. И я думаю, не повредит никому посмотреть, каков уровень его знаний. Первый раз участвую в географическом диктанте. Подумала, что для меня, как для историка, это очень важная тема, так как мы не только историей занимаемся, но и экология, и все это география для нас очень важная тема. И думаю, для других направлений тоже это будет очень хорошей и полезной темой, так как здесь можно проверить свои знания, что-то вспомнить, что-то новое узнать. На часах 12:00 по московскому времени. Это значит, что площадки по всей стране готовы к старту географического диктанта. Открывают масштабную просветительскую акцию члены российского экипажа МКС Александр Скворцов и Олег Скрипочка. Мы сейчас общаемся с вами с Международной космической станцией. И это прямое доказательство того, как далеко может завести география. Только исследовав почти всю Землю, человек стал стремиться за ее пределы. Возможно, наступят времена, когда мы откроем и заселим другие планеты и будем там совершать великие географические открытия. А пока наша задача – приумножать знания о Земле. Только так мы сможем сберечь ее для будущих поколений. Ежедневно, пролетая над нашей Россией, мы видим, как широка и прекрасна наша страна. Но чтобы понять это, не обязательно подниматься на орбиту. Стремление узнать Россию как можно лучше должно быть в каждом из нас, вне зависимости от того, чем мы занимаемся и кем работаем. Время пошло. На экране появляется первый вопрос. Озвучивает его известный российский режиссер Никита Михалков. Какое из указанных ниже морей обязательно придется пройти, если следовать из Средиземного моря в Азовское? А. Баренцево. Б. Каспийское. В. Черное. Г. Охотское. На каждый вопрос дается порядка 30-40 секунд. Помимо Никиты Михалкова зачитывает вопросы телеведущая Мария Ситель и певец Сергей Шнуров. С каким географическим объектом можно составить словосочетание с прилагательным «байрачный»? А. Лес. Б. Водопад. В. Вулкан. Г. Горный склон. Диктант состоит из 40 вопросов, разделенных на две части, различающиеся по степени сложности. Первая часть базового уровня из 10 вопросов, так называемый географический ликбез, составлен на основе общеизвестных фактов из географии. Вторая часть – это 30 вопросов. Они потребуют от участников применить образное мышление, системную логику и эрудицию. В общей сложности диктант длится 45 минут. Некоторые справляются с работой раньше других участников. Я считаю, что это очень важно, знать историю, знать географическое расположение своей страны. Собственно, поэтому я сегодня была здесь. Вопросы были достаточно сложные, но я думаю, если знать на них ответы, то можно считать себя достаточно образованным человеком, потому что знать географическое положение своей страны – это важно для любого человека.
Ознакомиться со своими результатами участники акции могут на официальном сайте географического диктанта. Все строго конфиденциально. Чтобы посмотреть свои баллы, потребуется индивидуальный номер, который присвоен каждому участнику диктанта на его бланке. Амина Бокова, Хамзат Халухоев, Новости 24.